Еду я такой на рыбалку, и тут встречаю лосей. Надеюсь, они дружелюбно ко мне отнесутся, конечно же, блядь. Все, пошли. Блядь. Ёпта, блядь, два лося. Не знаю, наверное, видно не было. Блядь, лоси убежали. Секунды! На улице мороз, чаек спусает. Красоты Пензенского края. Всем приятного аппетита. Сейчас вот тут буду аппетит. Я уже хуй знаю, куда тут нырять и плавать, блядь. Ходить и бегать. Находимся мы на Кристалле. Как я понимаю, что это Кристалл, блядь. Но это все Кристалл тут. На Сурском водохранилище. Греем кишочки. Сейчас буду тут все пробовать. Опробую тут. Такая заводиночка. Вроде как глубина и мель. Как раз смели на глубину будки. Или наоборот. Сейчас посмотрим. Теперь чай можно пить сколько душе угодно. Ссать я теперь могу. Благодаря жестким полам. Прям с лодки. I can feel to the fly. I can feel to the tururu. Nay na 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 na. Мы, как говорится, волки-то, блядь, не позорные, бля, а такие мореходные. Так что небольшой перекурчик. Я покурил, конечно, но я бросил, блядь, к сожалению. Поэтому только чаек. А я бы сейчас покурял. О, не вечер, то не вечер. Нема бы мало спалось. Мне мало спалось. Приехал за микрокунями, идем за кунями. Ну, собственно говоря, вот в этой луже всегда есть окунек. Ох ты, блядь. Извиняюсь за мат, но была хорошая поклевка. То, что там, блядь, провоцирует-то прям хорошие поклевки такие. Окуневые удары, если вы понимаете, о чем я. Помедленнее надо спровоцировать его. Ага. Так, ну кто-то есть. Более-менее нормального размера. Или он, я его за нос, что ли, поймал? Ну, это окунек такой. Самый крупный. За сегодня. Но, как говорится, тоже микроокунь. Таких мы отпуск, блядь, он мне все тут запутал. Симулирует. Сейчас вам покажу. Вон он, симулянт лежит. Чего разлегся? Эй, блядь, там кто-то... Там гоняет, ладно, но он уплывет. Он. Я сейчас удочкой сверну. Вон там прям хорошие всплески были. Как доказательство. Макас слово держит. Окунёк. Все, он воду почувствовал.
все, смотал сосуд. Главное, что он еще опять не клюнул. Ну, конечно, эту поклевку я не заснял. Возле берега. Хоро, блядь. Ну-ка распрямись, блядь. Для кадра. Вот это уже нормальный коптильный вариант. На рыженький это клюнул. Тихо-тихо-тихо-тихо. Только не падай, блядь, ты чистый мне нужен. Так. У нас, как всегда, блядь, подготовка на уровне. Повиси пока, блядь. Жадник. Ну, не зря приехал. Вот мне таких спиток. И дядя Максим будет довольный. Ступенчатую проводку надо пробовать юзать. Попить надо, поссать. Вышел на другую точку. Тут коряжник, тут хорошо. Толстень, а тут ловил. Приехал на рыбалку. Проспал, блядь, сука. Планировал 8, приехал 10. Так, вот здесь половлю, ветер завывать начал. Блядь, здесь так высоко, бы я сказал. И народ подъезжает, потому что у нас была зима, потом она превратилась опять в весну. Вот такие вот красоты. Можно посмотреть сверху. Ну, я так предполагал сейчас. Вон дедушки на удочку ловит. Вот сейчас тут вот низенькие похожу. Сегодня ветер сильный. Обещали. Но он и подул, кстати говоря. В стране был, только сейчас подул. Долго спим. Ладно, пойдем вниз. Крутой слишком овраг тут, конечно. Очень крутой. Еще дождик был. Тропис, блядь. Тихо-тихо-тихо. Чудом я не ебнулся. А лететь тут, блядь, как... Ну, этажа, наверное, блядь, с третьего, блядь. Оба, наверное. Чудом сейчас, блядь, сейчас прям прямому фиг. Бля, надо было пиздануться, хули. Окуня, как говорится, окунями. Пиздануться. Надо пиздануться. Короче, походу трудовая сегодня. Походу, бля. Рыбалка. С новой катушкой, бля. Очень я доволен. Катушка охуенная, бля. И удочка сразу меня заиграла по-другому. Хотя вроде катушка, как она должна... Катушка тоже влияет на чувствительность. Я тоже знать не знал, блядь. Мои коряги, блядь. Тут, наверное, спиннингисты, блядь, вытащили. О, какой овражка, больше. Ну да, это аж третий, блядь. Мусоровоз, что въебался. Хуя. Первый раз такой вижу. Офигеть. Вот поэтому и пробочка. Никого. Красота. Приехал на рыбалку. Приехал на пруд. Там у плотины я как-то был. Не бывал. Сама база с другой стороны. Хера не видно. Идем по песку. Сейчас здесь покидаю, вроде вижу, что рыбка играет. Посмотрим на речке, ни хера нет. Это прям глубина-то хорошая, когда я тут на лодке плавал. И глубина была хорошая. Но я сейчас вижу, что вот тут вода уже начинается. Пошла тут в самой глубокой точке, наверное, 3 метра. Но это нормально для этой речки. Yeah.